У нас огородики, е, нам хозяйка была, там дали трошки. Да, в этом году у нас закрывали помидор, да, бурячок, свои помидорки, как бы, вот так вот, орехи вот, а вот есть свои. Ну, немножечко, но есть. Ну что, заходим. Да, сейчас, спасибо. Все приятно, это нас струнатор. Привет! Привет! Что мой опыт. Донецкие понаехали. Очень приятно для любой хозяйки, что кухня большая, уютная и светлая. Так что мне очень удобно. Света мне достаточно, места мне достаточно. Я передвигаюсь, как мне удобно. Если я устану, я могу тут на диванчике присесть и отдохнуть. Да. Мы только взяли вещи, и то только необходимые. У нас даже была очень сильная потребность вещам. Поэтому Посуда вся то, что выдала хозяйка, то, что люди подарили, там просили, тарелки, вилки понадавали там. Удобство как бы есть. И ванная, и туалет, оно, конечно, все такое подубитенькое без ремонта. Иногда лягушечки выпрыгивают. Серьезно. Выходим ночью, у нас лягушечки земляные тут прыгают. Вот такие моменты неприятные, да. Что вы, то это. что вообще хлопцы любят? Наши хлопцы, мои мужики, слава богу, едят все абсолютно. Единственное, что малой не любит холодец. Ну, сейчас они по карману холодец людям. Поэтому с едой проблем нет. Что приготовлю, то у меня мужчины едят. А вы да? Борщик полюбляют. Галушки не Галушки, кстати, я им предлагала. Я, ну, я даже уже рецепт у девчонок там узнала. Ну, у нас дело в том, что муж говорит, ну это не полезно, это же сплошная мука. Так что давай, наверное, пока без голушек. Оно да, ну, приятно, когда кто-то приходит, знаете. Всякие может кому-то нужны, кто-то хочет что-то нас узнать. Может быть, кто-то чем-то поможет. Присаживайтесь, давайте пообщаемся, не стесняйтесь. Спасибо. Да, пока он договаривается Мальчик и ребенок мой. Наши хлопцы уже взрослые. Наши как, дети. дети. Свои, да. да. Сколько вас? Двое? Двое. Угу. Один в Крыму, один в Донецкой ну, Это старший брат, который там в Донецке. В Донецке. Да. Да. Раньше очень переживали, когда, да. было, когда сильно были сильные обстрелы. Мы вообще не уехали из-под да. обстрела, из-под бомбежек, из-под очень сильных. Было очень страшно. А в январе уже у нас ну, так, такая, наступило такое время, что вообще не утихало ничего. Ну, то есть как бы без остановки, без остановки днем и ночью. Когда да, аэропорта. Она, ну, то бывает, рады, что то, то да. еще что-то. Ну, то есть как бы бомбежки не останавливались вообще Если бы mm -hmm. не мы друг у друга, нам бы, наверное, было очень сложно. Это слава богу, что мы любим друг друга, мы понимаем друг друга. И у нас есть ответственность. Мы хотели эту любовь дальше дарить. И вот мы ее дарим. Я еще хотим дальше да, говорить. Да, да. Ты работал Донецкий областный центр ресоциализации а на Казоложной молоде. Вот. А, Лера... а я все время ну, последнее время я работала в семьях э, няни. Детки у меня были с особливыми потребностями. Uh -huh. инвалиды. Детки инвалиды, да. Раньше работала воспитателем в детских садах, ну это давно. Ну, а потом вот так. А чем вы решили сами на Полтавщину вот приехать? Ну, у нас знакомые здесь. Ну, как я мониторил вообще всю Украину перед тем, как уехать, все города. Во-первых, ближе немножко, ну, чтобы далеко не ехать. Ну, не знаю, вот как-то вот по сердцу пришлось, что на Полтаву ехать. 7 тысяч гривен и три сумки. А, вот это все, что у нас все, что было с собой, да? Ну, слава Богу, живем пока. Как зараз вы чувствуете, как бы вам еще бы хотелось жить? Я так понимаю, вы стали депутатом для того, чтобы что-то изменить и в своей жизни, да, и в жизни ну да, депутатом стал, потому что попросили, как бы, ну, не знаю, люди, наверное, окружающие нас видят, как мы живем. Но, надо заверять, неисправимые оптимисты. Мы всегда улыбаемся. Как, ну, Удивляются соседи, все время, как нас не видят, вот, улыбаются. Хотя, как бы, трудности такие у людей, а они улыбаются. Ну, это, конечно, приятно слышать. <сючулись> ну, да. вот. ну как-то по-другому не получается. Я же не могу стоять и плакать, когда люди идут. Улыбаюсь, да. Ну, за семью Филиппенок... Гарні люди, у нас взагалі по сусідству було багатенько переселенців, вже десь сімей-шість в цій квартирі були, то саме всі сусіди ну, найкращі. <гум> Незважаючи на те, що у них самих багато складнощів, труднощів, вони теж, наскільки я знаю, намагаються допомагати і іншим. Діма, коли працював світлонадія. Він їздив по тюрма. Я знаю зі свого ну, спілкування з ним, що то тому джинси, які штани, хоч на секонд чи де там вивозять. допомагав навіть нам. Ми намагаємося їм допомагати, як тільки можемо. Всі друг другу допомагаємо. Ми коли, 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 коли сюди приїхали, голова сільської ради одразу приїхала, нам перевозила сюди з продукту. Морально підтримала, сусід депутат в його очі теж морально вот. ну, і Я знаю, що навіть маліші, якісь, ну, якщо у нас нужди, ми можемо общатися, щоб людям чи можуть допомогти. Вчора я їм погрузила і муки, і картоплі, і сало, і яєць, і повезли нашим людям, щоб вони знаєте, трошечки підтримати, щоб вони бачили, що тут люди небайдужі. І сусіди також ставляться до них, і біофабрика дуже їх прийняла позитивно, ніякого негативу до нас у людей на території немає. Ніхто не які кажуть, як які сільських рада якісь прапори вивішують. у нас слава Богу, такого нема. Йдемо один до одного на зустріч, розуміємося, не виникає ніяких ну, таких негативів, ніяких немає. У нас з другої сторони, чи ноги там залишилися. Я знаю, що. которые сейчас там, они негативно относятся к таким, как мы. Негативно. Вот мы уехали, как бы да? или, конечно, они там вроде как мучаются, а мы уехали к лучшей жизни, как бы, вот, и нету единства там, и отношения к как бы. Тут болевальник Шахтара и то есть и да, болевальником? Любишь футбол? Не, я не люблю Я не люблю Болеть не любит, он играть любит. У нас была работа, я 7 месяцев работал, Лера полгода работала. Сейчас в наших услугах перестали нуждаться, мы да. без работы. Да, да конечно, ну, после, Может, потом еще последний месяц сложноватый. До этого, конечно, было немного как полегче. Береть, еще берите, да. Работа была более-менее, но мы не унываем, в принципе. не успокаиваемся, продвигаем. Наш проект – это социальный мини-кофейня, чтобы и себя обеспечивать, и людям помогать. Я через это Незважаючи на ті труднощі, з якими він зіштовхується, все одно у Діми е, вийде відкрити власний бізнес, тому що він дуже цього хоче, він прагне, він робить, він шукає шляхи. Не те, що там, як більшість людей, там щось не вийшло, раз, другий, ну все, не моє. Варіант так і не проходить. Він все одно намагається шукати якісь фонди, якусь допомогу, якісь консультації. Ну, молодець в цьому плані. Намагається досягати поставлених цілей.